Вот как-то так горит наша новая печь. Печь красивая. Теплоотдача очень большая, поэтому, надеюсь, она будет служить не только как красивым камином, но и источником тепла. Вот такой огонечек горит. Установлено это все на плиточку, на керамгранит. Внизу ячейка под дровишки, чтоб сохли. Позади экран находится, который в будущем, я надеюсь, руки дойдут, гипсиком обложу. И тут максимальное пламя. Сейчас мы его немножечко уберем, и режим тления будет включен. То есть нижний поддов сейчас полностью выключен, шибер закрыт. Темный дымоход. Вот, собственно, как-то и так. Горит на самом деле очень замечательно, красиво, как говорится на картинке. Вот как-то так, в двух словах. Огонь действительно весьма красив. С разных точек смотрится очень красиво. Большое панорамное окно, наверное, высота его сантимов эдак 50, а то может быть и чуть поболее. Вот. Все, в принципе, вот режим тления. А правда, я кинул сейчас новые поленницы, поэтому они так бодро схватились сразу за раз. Позади до экрана где-то порядка, наверное, сантиметров 10-15. Сам экран миллиметров 50. Здесь, соответственно, плита огнеупорная. А внутри здесь не видно. Находится утеплитель огнестойкий. У печи, если даже стоишь, то тут в метре, в полутора, особенно если с лицевой стороны, прям жар колоссальный. Соответственно, стена, она не греется. Здесь комнатная температура даже чуть поменьше может быть. Единственное, что смущает, здесь вот расстояние, получается, если смотреть от стены до печки порядка 80 сантиметров, 70-80. Вот эти бревнышки, они такие, ну, не горячие ни в коем случае, но тепленькие. Собственно, я думаю, надо почитать, как какие-то ГОСТы, СНИПы. Я думаю, ничего такого тут пожароопасного в этом деле нет. 80 сантиметров, я думаю, вполне достаточно. Но если будет какая-то тень сомнения, просто необходимо будет сделать вот такой же экранчик. И, в принципе, также его декоративным камушком потом задекорировать. Ну, а так, в целом... да, и, кстати, еще важный момент, который меня, по крайней мере, удивил. У меня была печь Везувий, точнее, не была, она сейчас есть. Банная, тоже с панорамным стеклом, жутко коптилась, хотя и поддув стекла есть, и эта функция, которая не запотевание стекла, не нагревание или что там у них есть. Здесь вот эта печь в порядку уже вторая или третья закладка, горит она непрерывно уже более, наверное, часов 3-3,5 часа. Стекло, как можно видеть, оно вот только чуть-чуть снизу закоптилось,
немного, буквально там слева чуть-чуть и справа совсем немного. Вот, а в целом полностью как говорили в советские времена, как стекло. Вот, собственно, вот так и здесь и происходит. Это на самом деле очень хорошо, дабы каждый раз после каждой топки веселых минут 10-15 не проводить за чисткой, как чумазенький трубочист. С этими тряпками, средствами, с которых все с стекляшки будет капать на пол, если не подстелишь. Ну, здесь вот как-то так. В принципе, весьма-весьма нравится. Ну и, собственно, внешний вид, он как-то действительно так прям солидно. Высота у нее примерно, наверное, 20 метров.